Эльмира, что делать, когда к тебе в дверь стучит полиция? Но нужно, во-первых, выяснить, полиция ли это. То есть попросить у людей, которые пришли к вам, удостоверение, попросить у них основания, по которому они к вам пришли. Это может быть повестка, либо уже сразу постановление об обыске или о выемке, например. И если они вам показали документы, на основании которых они к вам пришли, то, разумеется, необходимо их пустить в квартиру, ну и дать возможность им провести следственное действие. Но что же вам нужно сделать в первую очередь, если к вам пришла полиция? Нужно позвонить своему адвокату, ну, либо родственникам, чтобы они вам быстренько организовали адвоката. И, соответственно, люди, которые придут к вам проводить следственные действия, не могут провести их без адвоката. Они могут привести с собой бесплатного адвоката, но вы должны сказать, что у вас есть соглашение с адвокатом и что вы должны подождать вместе с сотрудниками своего защитника. Только после этого допустить их к проведению следственных действий.